Мы узнали, что вода может гореть. Что? Как? Что? Нет. Нет, конечно. Нет. Нет. С помощью воды тушат пожары. Но как с помощью нее можно разжечь огонь? Однако Google нам подсказывает, что есть целых 5 способов, как это сделать. Для того, чтобы это проверить, мы отправимся к нашему педагогу по химии Елене Юрьевне Васюковой. С помощью химии творятся настоящие чудеса. Но правда ли, что с помощью воды можно разжечь огонь? Правда, несмотря на то, что мы привыкли смотреть на воду как средство для тушения пожаров, действительно, воду можно использовать и для того, чтобы получить в большом количестве огонь. Скажите, а мы можем провести один опыт, чтобы показать нашим зрителям, как это происходит? Да, можем. Для эксперимента нам понадобится вода, нам понадобится парафин. Я возьму специальный поддон и заполню его водой. И еще один важный элемент нашего эксперимента – это горелка. Итак, зажигаем горелочку. Самая горячая часть пламени, ребята, это над светящимся. Вот на самом верху. Я буду концентрировать вещество именно над вот этим светящейся частью пламени. Пробирка чернеет, потому что топливо не до конца сгорает, поэтому уголь осаждается на внешних стенках пробирки. А что еще вы видите? Пар, да. Уже какие-то молекулы вырываются под действием энергии и покидают пробирочку, но тут же они конденсируются, охлаждаясь. И мы видим в виде вот такого белого тумана, пара. И сейчас мы содержимое этой пробирки выльем с вами в воду и посмотрим, что будет. Итак, раз. Внимание, два. Вау, что было? Вау! А что же будет, если тушить водой парафиновую фабрику? Ничего не будет, потому что вода понизит температуру в системе, и парафин уже не будет гореть. Спасибо, Елена Юрьевна, за такой эксперимент. Надеюсь, мы скоро увидимся на ваших уроках. Но миф мы разрушили в самом начале. Я доверяю мнению экспертов. Но одно дело услышать, а другое увидеть. Надеюсь, нашим зрителям это понравилось. Ну а если мы хотим увидеть еще больше и вживую, то у нас на это есть целый модуль. Приходите на уроки, делайте эксперименты. И надеюсь, до скорых встреч. Пока-пока. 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 До свидания.